16 квітня у Київському МВЦ відбулася найбільша у східній Європі конференція айтішників iForum «Ай 2015. На івенті зібралися тисячі спеціалістів сфери сучасних технологій та зацікавлених глядачів. У цей неспокійний час значна частина заходу була присвячена допомозі бійцям-захисникам української землі. Я вирішив зробити ось таку систему для обнаруження огневих точок. Вона обнаружує вистріли ПКМ, автомат Калашникова. Снайперская винтовка Драгунова Где-то на, на дальности до 1000 метров Угловое разрешение у нее 3 градуса Она сразу показывает, из какого сектора ведется обстрел Показывает даже угол возвышения, если, например, стреляют из, из многоэтажного дома Она уже была на полигоне, где-то 5 испытаний прошла Сейчас мы привезли на выставку, будем делать, изготавливать корпус. Львовяне нам решили помочь с дизайном корпуса. Это будет такой транспортный контейнер, как гранатомет Муха. Разрабатывает систему управления подразделениями. Так называемую C4I-систему, которая позволяет автоматизировать взаимодействие между различными родами войск и между подразделениями в частности. Она позволяет минимизировать количество потерь дружественного огня, минимизировать время от момента получения разведданных до момента выдачи приказа на поражение, позволяет вести аналитические какие-то расчеты, появления целей в различных местах, там, записывать все происходящее и просматривать повторы того, как происходили боевые действия, вплоть до того, кто кому какие приказы давал и тому подобное, анализировать. Позволяет Передавати встроєним системою сообщень, передавать быстро і захищенна прикази внутри між подразделениями. Окрім безпосередньої допомоги воїнам, десятки організацій піклуються про поранених бійців, інноваційні проекти з протезування та лікування. Все це було представлено на Айформ 2015 Цей протез виконує просту функцію хватання. По методу так называемый ⁇ это тяговый протез ⁇ который методом сгибания в локте, так как у человека отсутствует часть руки выше кисти, у него единственный способ выполнить функцию хватания простым протезом был вот тяговый протез. Соответственно, этим протезом человек может взять стакан, взять расческу, взять яблоко, то есть в быту какие-то вещи, которые для нас людей, которые имеют две руки и человек, который не имеет ну, двух рук не имеет, то есть для него это ну, физически необходимо самостоятельно возможность взять что-то, попробовать. Мы берем пациентам, которые которым не может помочь обычная консервативная медицина, которая уже долгое время лечится в госпиталях, в военных госпиталях, в других медицинских учреждениях государственных. Мы их отбираем тщательно на предмет того, насколько наши технологии для них максимально актуальны, потому что операции достаточно, достаточно дорогостоящие, и средства собираются путем ну, такого иногда длительного сбора на краудфандинговой платформе Народные проекты. І, звичайно, не обійшлося без класичних течій форуму – бізнес, реклама та комерція. Компанії з усього світу представляли новинки індустрії, що відкривають нові горизонти для комерції та покращення чи то спрощення життя користувачів. Машина, яка дозволяє клієнтам, які като інтернет-магазином в удобне удобнее отримати свої закази. Без очереді, без ожидання кур'єрських услуг, удобнев'я в точки, котрий рішають, который вибирає сам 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 клієнт. Величезна кількість учасників та гостей івенту як ніщо інше демонструє успіх та затребуваність таких заходів на території країни та змушує чекати iForum наступного року. Олексій Годзенко спеціально для Росатебе.